Друзья, ну снова всем привет. Значит, чего? Поговорю сейчас еще об одном водителе. Это новый формат. Вы мне там в комментарии напишите вообще, насколько интересно все это, потому что я так или иначе повторяюсь. Я обратил внимание на то, что на моем канале все как-то разбросано. Кусками как-то снято, там видео, тут видео, там в сервис съездил, посетил. Люди пишут, даже не понимают, ну вообще, что происходит. А тут вроде как какая-то история про водителя. Понятное дело, что все я рассказывать не могу, но какие-то моменты вкратце там рассказать, как у нас там и что было, могу. Поэтому вот сегодня еще об одном водителе хочу поговорить. Это Андрей и его серый Поло. Андрюха, привет. Здорово. Опа, все. Андрюха мужик в возрасте, отец-одиночка, воспитывает сына. Но это тоже уже личное, друзья, не буду. А вот про наши с ним взаимоотношения я, наверное, поговорю. Но разное было, друзья, честно скажу. Это вот опять один из моментов, когда вроде бы, казалось бы, человек ответственный, а сама обстановка складывается так, жизненная, что где без шагов навстречу и обойтись просто невозможно. Наверное, вот в этом и являются основные моменты именно раската автомобилей, взяв их участников, потому что человек, который, понимает прекрасно, судя по своему жизненному опыту, что он в любом случае будет допускать какие-то отсрочки, просрочки, что он всегда сможет договориться с простым человеком, нежели с организациями, с банками, у которых все поставлено на потоке. Вот с Андрюхой такая же точно ситуация. Человек с долгами по приставам в свое время. А прошлое у него такое, интересное довольно. Мужик с 90-х, тогда все было вообще очень весело. У Андрюхи тогда фуры были. Занимался он с компаньонами, брал машины тоже, какие-то кредитные, какие-то выкупались. И дело вроде шло в гору, если я не ошибаюсь, 4 машины у них было. Пока в определенный момент просто, Андрюху не подвинули. Но это опять же с его слов. Мне, конечно, свойственно верить людям, но давать какую-то оценку, кто там и что и как, я не могу, потому что, как минимум, я не присутствовал там во взаимоотношениях Андрея там со своими компаньонами. Как он говорит, его кинули. Уж не знаю, как там и что было. Но по итогу парень оказался, как говорится, выброшен на просторы системы, вот этой всей системы сложной 90-х годов. И жизнь вроде как и не совсем-то в гору пошла. Я уж не знаю, какие там были взаимоотношения у него семейные, но мужик воспитывал один пацана. Андрюха, у тебя сын, воспитываешь один. Ну да. Жены нет. Мама у сына есть, естественно. С мамой и со мной, все вот это в плане финансовом, все на мне. Я понял тебя, Андрюх. То есть без работы мне никак. И как-то обратился ко мне, причем подтянул его один из тех людей, которым я в принципе здесь просто не хочу говорить, просто как пример, это берущий постоянно отсрочки и приводящий такие доводы, от которых там волосы дыбом на голове встают. Из последних доводов, почему он просил у меня отсрочку, это смерть матери. Позвонил мне человек, говорит, мать умерла. Я говорю, слушай, какие разговоры там могут быть? Конечно, мне совесть не позволит взять с такого человека оплату. А потом-то по ходу дела, кстати, вот от этого Андрея выяснилось то, что мать умерла давно уже, и похоронами-то он вовсе и не занимался. А, кстати, похоронами занимался вот этот Андрюха, один из, скажем так, людей, которые все это дело как-то пытался организовать. Похороны и все прочее. Катал машину тоже у меня. Кстати, вот этот Полик и катал, серый. И как-то Андрюха мне просто как-то рассказывал, что общался с ним, он постоянно, говорит, такой на лайте.
Мы у него спрашиваем, а ты как за машину-то платишь? Он, у меня все под контролем. Ну, под контролем было то, что вот он нашел меня такого, а я вроде как верил. Ну и Андрюха в один момент вышел на меня через него. То есть не вышел на меня, они вместе приехали. Он мне сразу сказал, тот, который катал до этого, про которого я говорить не хочу. Он мне сразу сказал, что вот есть парень, он очень адекватный, нормальный парень, и с ним стоит иметь дело. Приехал Андрюха, мы пообщались, сразу человек вызвал у меня доверие. Ну, то есть в самих глазах читалось, что человек вызывает доверие. Говорит, я вот полик вот этот хочу раскатать, мне он очень нравится. Говорит, знаешь, вот так я тебе по секрету скажу, в ненадежных руках этот полик. Я еще оговорюсь, до вот этого, про которого я не хочу сейчас говорить, до этого его брат катал эту машину, тоже было все очень даже не очень. Честно сказать, опять же, я, наверное, сам в этом виноват, потому что у меня были изначально сомнения не давать эту машину. Я ее только взял, этот автомобиль, он очень долго стоял у меня возле дома, месяца 2, наверное, мне ее не сдать было никак. Ну да, предложений было куча на рынке, а тут машина пустая, без кондея, на ручке. Ну я вот как бы хотел человеку, людям дать машину для работы. Не учел много нюансов, таких как вот, ну, например, кондиционер, это, наверное, один из основных моментов, который в машине нужен. Тем более сейчас. Раньше, понятно, сравнивать смысла нет, про дедовские копейки жили, понятное дело, было тяжело. Но сейчас кондиционер, он не только там выполняет функцию, например, когда там жарко в машине, а еще там, например, очень полезно, когда запотевают окна. Это в первую очередь безопасность, поэтому кондиционер, наверное, был нужен. Но тогда не учел, нашел этот полик, поехал, забрал его. Машина вообще была прям в идеальном состоянии. И приехал вот Андрюха, говорит, машина в ненадежных руках, Жень, я у тебя ее заберу, раскатаю. В августе 2018 года, Андрюха, я тебе ее передал. Это у нас договор, где-то примерно 25-27 числа. До этого на данном автомобиле катался приятель Андрей твой, приятель Николай. Приятель Николай. Да, но если это можно так сказать, я просто не знаю ваши там отношения. Он ее потом позже передал брату своему, некий Ян. Якобы передал, да? Ну, якобы передал, да. Причем я об этом не знал, узнал позже. Человек катал машину чуть больше месяца, не оплатил мне ни разу. Одна из отговорок у него была связана с якобы смертью матери. Через Андрея я узнал то, что мать на самом деле умерла очень давно. И Андрей, кстати, непосредственно принимал участие в похоронах. Да, вот было дело. такая вот история, в общем, по данной машине. В августе 2018 года вот этот Ян познакомил меня с Андреем. Все, что не делается, как говорится, как говорят, все к лучшему. И, соответственно... Дай Бог, да. Да, и, соответственно, с августа 2018 года данная машина в раскате. Отдал. Ну и, в принципе, с первых дней вот началась вот эта катавасия какая-то, блин. У Андрюхи постоянно что-то не складывалось. Не складывалось, но он платил, сразу же мы договорились, раз в месяц он мог за 1,5 заплатить, но платил, в ноль выходил четко прям. Такси тоже одно время под моим парком катал, работал. Ну там все было прям уныло. Он говорит, я не знаю, как там люди зарабатывают. А он всю жизнь как бы вот с этими, с фурами, на миксерах там катал. И у него и, соответственно, и связи с людьми, у которых вот такая техника, которые готовы взять его на работу. Он в последнее время в основном вот бетон на миксерах. И как-то в один из дней что-то с ним созвонились, пообщались. Он говорит, ну понимаешь, миксер это такая тема, говорит, сезонная. Сегодня есть, завтра нет. В основном, говорит, летом много работы. Основная деятельность у тебя, получается, это грузоперевозки. Да. От случая к случаю. Основная, да. Время от времени. Покатываешь такси, да? Покатываю такси, да. Катаю Яндекс, катаю вот последний месяц Get, не так давно подключил. Попробовал InDriver, бесплатный сервис абсолютно. Кстати, понравился мне очень. Вот. InDriver? Да. Там никаких выплат с тебя не требует, то есть чисто на себя работаешь. В смысле, ты имеешь в виду выплат комиссию, что ли? Никаких комиссий, ничего, все себе забираешь. Ничего себе, а смысл в чем? Смысл, эта программа была придумана как попутчик, как примерно BlaBlaCar. То есть она появилась, я так понимаю, еще до BlaBlaCar, но могу ошибаться.
Только на короткие расстояния, да, получается? Нет, на любые расстояния, то есть она как для попутчиков. И потом, Просто менее распиаренная. да. И как бы вот по слухам все это самая лучшая реклама. И вот потихонечку сейчас смотрю, много водителей. Отвез человека, договорился ты там, то есть можешь цену еще сам устанавливать, но в основном устанавливают люди, ну, заказчик. Вот ты отвез его за 500 рублей, все, он тебе платит напрямую 500 рублей, и никуда с тебя ничего не снимается, все. Это как для перебива в паре с какими-нибудь другими агрегаторами. То есть вот он у меня работает всегда с 4, то есть я включаю вместе с ним, у меня 4 программы работают. Это Яндекс, Гет, Максим и Индрайвер. И вот что-то к лету дело подошло, Андрюха устраивается в какую-то там контору на этот миксер, начинает работать, и денежка пошла. А у нас там просрочка была месяца 2 прям, я уже прям не знал, что делать. А говорюсь, друзья, до миксера еще события. У Андрюхи в один из дней заболевает мать. Ну, серьезная болезнь, онкология. И Андрюха прям уходит в конкретные минуса, пригоняет мне машину. Ну, то есть не пригоняет, я говорю, все, Андрюх, ну, дальше уже просто не могу, серьезно. Ты там, друзья, до 3 месяцев уже дошло. Я говорю, блин, ну, она у тебя, да я на ней там не езжу. Но он действительно там, я по маяку смотрел, там пробеги небольшие, я поэтому как бы и шел, скажем так, навстречу, потому что смотрю, пробеги небольшие, он дома постоянно. В один из дней я ему позвонил, говорю, все, Андрюх, я больше не могу, блин, я ее взял для заработка, я сам тут с копейки на копейку, она у тебя там стоит. Вези, говорю, машину. Он приехал, сели мы, прям тяжелый был разговор. Учитывая, что еще колеса в машине лежали летние, зимние точнее, на дворе зима, а в машине колеса в багажнике. Меня тогда это тоже как бы немного так заело. Я говорю, Андрюх, ну что за дела, блин? Машина на летней резине зимой. Но он как бы объяснил, говорит, слушай, я на фурах, я никогда не переобуваюсь, тем более, Жень, ну я аккуратно. Блин, ну есть такая категория людей, которые считают, что можно ездить аккуратно, хотя... Ну, типа, раньше же ездили как-то, не переобувались, раньше не было зимней резины. Для меня это как бы вот, ну, зачем, смысл какой сейчас, другое время, тем более, если есть возможность, почему бы не обезопасить дополнительный автомобиль. Но у него даже денег не было на переобуться, честно вам скажу, поэтому вот такие вот дела. И Андрюха мне тогда вот, конечно, рассказал всю вот эту тему с матерью, говорит, я вот, ну, вот в любое материальное, вот все, что скажешь мне, если у меня это есть, я тебе просто отдам сейчас. Вот и машину отдам, и долг закрою. Клянусь, я с тобой расплачусь. Я говорю, ну ладно, Андрюх, я все, говорю, понимаю, но, блин, я уже не могу, потому что 3 месяца прошло. Он говорит, ну да, Жень, забирай, все. И я как бы это самое, машину забрал, отвез его, посадил на автобус, он уехал. И буквально там недели через 2 продолжил мне платить. А я как раз через эти 2 недели отдал машину уже другому человеку, который тоже там, не буду рассказывать, в общем, и про того человека тоже не все вообще весело. Последний возврат автомобиля был связан с матерью, проблемы с матерью. Да, у меня, в принципе, пока еще тянутся до сих пор. Но проблема конечная со здоровьем стадия, да. связана. Да, то есть уже как бы все это решили после посещения 2 больниц, 3 операций, ну, с 2 больницами, это 4 операции. И это тоже ты все самостоятельно? Ну да. А кто еще? Ну, соответственно, Андрюх, в долги залезаешь, я так понимаю. Так я залез в долги. Микрозаймы? Нет, микрозаймы, слава богу, не полез. Знакомые, знакомые, да? Ну не знакомые, там родственники, слава богу, есть. Естественно, понабрал там. Сейчас у людей с деньгами плохо, естественно, а там 20, там 50, там 80. Вот так вот. А не, Андрюх, не только сейчас у людей все плохо. Короче, с этим Поликом, блин, одна беда. Этот Пола бедный. В такси так покатался, смотрю, там седухи начинают засираться. Думаю, ё-моё, как я так седухи-то не перетянул. Купил чехлы, перетянул. Все, поставил мне человек возле дома. Там тоже минус, я еще ремонт оплатил, по запчастям там были проблемы. Попросил в рассрочку рассчитаться, но, как говорится, был таков.
И я смотрю, Андрюха продолжает платить. Ну, думаю, не буду машину сдавать, поставлю возле дома, пускай у меня стоит. Если что, сам буду там периодически ее туда-сюда катать. А я сам на Логан не катал, газовый Логан, друзья. Это, конечно, отдельная история. Я, может, ее как-нибудь расскажу. Но там и рассказывать-то, по сути, нечего. Я так небольшое отступление сделаю. Мне тут человек звонил и говорит, что все, Жень, я в такси больше не могу работать. Просто, говорит, вот вчера вышел, сел, 2 часа в машине просидел, вышел и пошел домой. Я говорю, понимаю, о чем ты говоришь, потому что вот у меня лично, я просто работал вот 1,5 года реально по 36 часов. Просто 36 часов. Поспал, 36 часов поспал. И у меня просто в один момент я сгорел. Я говорю, ты тоже сгорел. Я просто в один момент вышел, ну, я отработал часов, наверное, 10, и просто вот сел в машину, и у меня вот опять началась проблема с клапаном, вот это вот задымление в салоне. А я вот, ну, что зарабатывал, постоянно отдавал там какие-то дворники, какие-то вот эти пластиковые какая-то херня, вот эта, которая в машину постоянно ставится. Дворник надо купить, там бак залить, там газ заправить. Короче, постоянно что-то куда-то надо. У меня денег было, и я понимал, что я работаю, а получаю, ну, я больше работаю для работы. И вот этот вот клапан опять сдался. И я этот клапан постоянно ездил, мне там чистили вот 1000 рублей. Для меня 1000 рублей, это, я не знаю, там я везет заявки по 75 катал. Просто мука. И вот этот клапан опять сдал. И я просто вот сел, и я вот смотрел час в одну точку сидел. Я не знаю, может не час, 40 минут, может 1,5 часа. Я просто сидел, смотрел в одну точку. Ну, то есть вы понимаете, да, примерно, что у меня там в голове было. Я просто сидел, вот просто, я не знаю, это отчаяние или что это. Я вот в одну точку сидел и смотрел. Я вот не знаю, что у меня там с мозгами произошло. Ну, это было прям тяжело. Я вернусь к разговору. Улетела мысль. И Андрюха тоже говорит, я тоже, говорит, я не могу в такси, мне не заработать. И все, он устроился как-то на этот миксер, к лету ближе. Постоянно мне там курсовал, что с мамкой плохо все. И продолжал мне платить. Я думаю, блин, мужик платит, не буду я машину эту сдавать, буду сам как бы. Пускай возле дома стоит, я пока на Логане катаюсь. Сейчас зачехлю ее, ему обратно ее отдам. Ко мне как раз тогда приятель приехал, Валерыч, с Саратовской области. Валерыч, тебе привет, дружище. Спасибо, что ты мне тогда помог эти сиденья перетянуть. Я вот как раз чехлы взял, мы ее с Валерычем вдвоем перетянули, зачехлили все это дело. И у Андрюхи там как раз вот долг остался там что-то 1010. Я ему звоню, говорю, Андрюх, в общем, я держу для тебя этот полик, забирай. Забирай, докатывай, прямо от той же цифры. Сейчас 10 мне перекидываешь. Как только 10 мне поступает, приезжай, машину забирай. Говорит, да, все, конечно, я сейчас, работаю на миксере. Видяхи мне там скидывал, как он там заливает бетоном все это дело. Говорит, сынуля, катаюсь, сын помогает мне. Я говорю, давай, приезжай и это самое, и машину я тебе отдам. Вот он тогда приехал ко мне, машину взял, продолжил платить все, без просрочек. И тут снова бам, я уж не помню, какое событие, то ли коронавирус, то ли еще что-то, что-то там произошло, коронакризис. Что-то, короче, случилось такое, что Андрюха опять, вот, я не могу, и все. И тут помимо я не могу, проходит еще пару недель, Андрюха, просто, Жень, куда тебе перевести деньги? Я переведу на 10 тысяч меньше, у меня мать умерла. Вот так вот. Короче, я говорю, Андрюх, не надо ничего переводить. Понимаете, что дело. И я эту историю никому не рассказывал. И я вспомнил, вот сейчас как раз я вспомнил, у меня дядька в Саратовской области мне вот рассказывал, помню как-то. Взял он тоже Волгу в свое время. Тогда вообще, по-моему, вся эта только тема с раскатами появлялась, зарождалась, скажем так. Тоже под выкуп, тогда это еще не раскатом называлось. И вот он эту Волгу катал, там, говорит, тоже бак заливал больше, чем зарабатывал. Если, говорит, вписался, надо было выкупать. И бабушка, помню, умерла. И в один из дней он, говорит, приехал, просто вот так вот карманы достал вот так вот. Вот этому мужику, у которого он эту Волгу выкупал. И говорит, у меня мать умерла. А тут ему говорит, деньги-то заплати. То есть он вообще не воспринял эту ситуацию. Вот. А я просто не понимаю, как такое может быть. Понимаете, в чем дело? Поэтому тогда я ему сказал, что, Андрюх, давай тормозни.
Я говорю, не знаю вообще как, вот ты реши свои вопросы. И если, наверное, дальше что-то будет, то я машину заберу, потому что, ну, ничего не получается, я тоже не могу там всю эту нагрузку твою брать на себя. Мне она только-только там выкупаться начала, а времени прошло. У меня там в таблице эта машина записана, как я не знаю, там она, по-моему, она лет 5, наверное, каталась. Выкупалась там, пытались ее выкупить. Так что вот такие вот дела. Схоронил Андрюха мамку, приехал ко мне, мы сели с ним как-то пообщались. Я говорю, Андрюх, он устроился в Гатчине на завод на какой-то бетонный. Катал там, ну я помню, я к нему приезжал, наличку забирал. Мы с ним встретились как-то раз у торгового центра. Я говорю, Андрюх, ну что, надо это самое, как-то заканчивать все это дело. Я как раз только вот начал блок этот вести. Я последний раз тебе залезал в машину, когда было такое впечатление, что ты цемент возишь на ней. Ну, Это вот первый рабочий день у тебя. сегодняшний, да. И вот такой инцидент сразу с аккумулятором. Да. Это хорошо, что я приехал раньше. Ты знаешь, там подкрутить, посмотреть, там еще только машину принял. Раз, а у меня аккумуляторов нету. На огромной стоянке, на охраняемой. А они где расположены в автомобиле? Сзади, Капотом? под кабиной нет. Ну, открыт доступ. Открытая доступ. Открытый доступ. То есть их просто дернули и все. Ну там, да, открывай. Ну то есть там не сложно. Местные там только местные. Откручено, не оторвано, именно ключ даже забыли. Трещотку, прикинь. Сегодняшняя загрузка, до свидания. У меня завтра утренняя загрузка. Я говорю, делайте, что хотите. Аванс, зарплата. И неважно, сколько ты отработал, там, загрузок сделал. Нет, важно. Тоже Важно? Все считается, все сделано. Не какая-то крупная контора, да? частник Нет, обычный? это частник, обычный частник. Единственное, что видишь, почему к нему воткнулся, то, что рефрижератор, и на них работа круглый год, то есть даже сейчас. На реф? Да, продукты питания. Говорю, ты есть какие-то прогнозы? Он говорит, ну, Жень, ну да, вот давай я закроюсь, и сейчас вот как бы, сам знаешь мои проблемы. Я сейчас на работу устроился, зарплата нормальная, поэтому, говорит, буду платить. Еще есть тема фуру, говорит, взять. Я говорю, ну есть на что взять? Он говорит, ну, слушай, я вообще вот тебе хотел предложить под залог квартиры. Я говорю, нет, Андрюх, не надо, не надо. И не советую тебе вообще. Потому что останешься без штанов, понимаешь? Наверное, не стоит того. Хотя, может быть, и стоит, не знаю. Сложно сказать. Будущего-то, как говорится, не видно. Это как на фондовом рынке, да? Левую сторону видно графика, а правую не видно. И когда левую смотришь, думаешь, я бы сейчас, если бы в свое время. Ну так, конечно, ты мыслишь, что потому что ты левую сторону графика видишь. А когда вот то неизвестность, она такая пустота. С одной стороны, плохо, а с другой стороны, интереснее жить, наверное, так, да? Ну, неинтересно жить, когда ты все знаешь наперед. Опять же, все эти знания наперед, все это чтение будущего, оно у многих упирается в вопросе денег. Ну, то есть я бы, если бы, я бы там заработал бы. Если говорить там о каких-то личностях великих, там, Тесла, там, как говорил, что науке неизвестно то, что я описал. Я потому что видел это во снах. Ванга, которую там видела. И этим людям они не ставили в приоритет никогда там финансы какие-то. Они более глобально мыслили. Поэтому, наверное, они стали тем, кем стали. Я это все к чему говорю-то? У меня постоянно мысль уходит, друзья. Вы меня если что, возвращайте там комментариями на место. То есть ты начал говорить, так ты говори уже по теме, а не философствуй тут. А потом Андрюха машинку эту выкупил. Приехал как-то раз с мужичком. Он говорит, в общем, у них там свои какие-то темы. Говорит, Жень, переоформи на него, он мне там деньгами, точнее, я ему должен денег. Короче, это их проблемы, я уже не стал вникать. Я говорю, мне машину отписывать неважно кому, Андрей. Кому скажешь, тому и отпишу. И в общем, мы сели. Машину я отписал. Все. Андрюха поехал. Вот машина. Вот водитель. Вот раскатал. Да, сделки, значит, Андреич, который раскатал у нас машинку. Это Андреич, давайте я заранее поздравлю. Денис мой брат. И, соответственно, человек, на которого переписана машина.
Андрюха, значит, ты соизволил, чтобы машина была переписана? Да, я ему ее продал. Я понял. Но это все, это ваши уже там взаимоотношения. само Сейчас собой. садимся в машину, передаем документы. Все пошло. Да мы просто... СТС-очка. Это тебе. 3 договора купли-продажи. Значит, нужно подписать вам его. Денис, дай мне паспорт свой. Значит, Андрюха, передаю тебе ПТС. Торжественно вручаю. Вместе с вот этим делом. Отмучились. Отмучились, да. Все 3 подписаны. На ручку дай. И нужен ваш паспорт. Алексей же, да? Нет, Валентин. Валентин, да. Вот тебе ключи вторые от машины. Ага. Тоже вроде как работает, не знаю. От себя. Тебя поздравляю. Да, это тебе большое спасибо, что ты есть, что занимаешься этим. Ты выплатил? Ну нет, выплатить-то выплатил, но всякие были проблемы, правильно у нас? Были проблемы, но у меня к тебе, Андрюх, претензий нет никаких. Ну, а меня Ты тем хороший более. мужик. Но тебе, Андрюха, мой совет на будущее. Не бери машину в раскат никогда. Не, Ты не раскатаешь. это нет, это... Нормально, Поля. А ты не помнишь, какой пробег был, когда ты ее забирал? У тебя ВКонтакте есть. Я тебе фото Больше скину. 70 тысяч точно. Больше 80. Один мы себе забираем, 2 отдаем. Вам в МРЭО нужен договор купли-продажи, ПТС, СТС. У тебя есть. Ну, это все Все, больше ничего не нужно. С момента покупки до сегодняшнего дня 1114 дней прошло по этой машине. В общем, вот, новый владелец. Женя, вот тебе снимаю на всякий случай видео. Можешь вставить в ролик. И вот ПТС новый выданный. Вот, все. Машинка передана. Большое вам спасибо. Официально новый владелец. Штрафы к вам больше не придут. Ну и с Андрюхой так общались время от времени. Он мне там писал, скидывал опять по работе по своей, как он двигается. Ну и тут что-то в один из дней пишет, говорит, взял. Ну какую-то машинку взял такую нормальную. То ли Мерседес, то ли BMW, я уж не помню. Там что-то прям такая вся на кожаном белом салоне. Я говорю, блин, Андрюх, неплохо, слушай. Он говорит, ну да, Жень, вот взял. Зарплатка вроде как позволила. Денежку скопил, плюс пола продал. И вот такие вот дела. Так что вот такая вот история про отца-одиночку Андрюху, про серый Поло, который катался долго, и, собственно, про меня. Ладно, все, друзья, всем добра. Друзья, небольшое отступление для тех, кто катает Яндекс. Я подключаю к своему парку. Комиссия 3%, моментальные выплаты, покупка смен. От вас водительская, СТС, номер телефона для подключения. Документы можно скидывать в WhatsApp, Telegram на номер телефона. Телефон продублировал в описании. Подключайтесь, выходите на линию, начинайте зарабатывать. Мой парк, Парк X. Всего хорошего! Русские идут домой!